Привет всем любителям старого хай-фай. Ну что, проверим сегодня старые японские колонки. Ну как, относительно не сильно они и старые. Давно я эти колонки искал. Наконец-то они сегодня ко мне приехали. Это у нас Technics, модель SB LX90. То есть это с этой линейки SB LX. Это самые большие. Они там были SB LX10, LX30 полочники. Ну и напольные там LX50, LX70. Это самые здоровые LX90. Я чуть позже приложу фотографии, чтобы было видно реальные размеры этих колонок. Но, друзья, чтобы вы понимали, широкая передняя морда и басовик 15 дюймов. То есть, ну, для сравнения, к примеру, в S90 басовик 10 дюймов на сантиметры, это 25 сантиметров, а здесь пятнашка стоит, то есть это 38 сантиметров. Естественно, я их уже послушал, и естественно, как обычно во всех наших роликах, мы откроем, поковыряем их внутри, посмотрим, из чего они сделаны, качество динамиков, и в конце видео мы их сравним. А сравнивать мы будем с чем-нибудь подобным по классу. Ну, естественно, допустим, с S90 сравнивать смысла нету, эти колонки. А сравним их с Perlis 1120. Поэтому, друзья, устраивайтесь поудобней, будет интересно. А вот, друзья, что я вам говорил, серия колонок Technics SB LX. Это SB LX10, самые маленькие, по типу радиотехники S30. Двухполосные. Это SB LX30, то есть они уже как крупные полочники идут. Ну, Веги когда-то были такие. SB LX50, это уже трехполосные. Ну, они как по размерам чуть больше Веги 25 АС, которая 50 АС. Это SB LX70, то есть это, ну, они чуть крупнее, чем S90. И басовик там побольше, там басовик 30 сантиметров. И вот они самые крупные, которые сегодня у нас на обзоре, SB LX90. Это самые большие с этой серии. А вот для сравнения вам SB LX90 рядом с Кливером 100 АС. Вот ее размеры реальные. Вот, друзья, чтобы было понятно размеры реальные колонок по видео. Вот я поставил рядом, это Амфитон 50 АС 0,22. Ну, это такой же самый корпус по размеру, как S90. Вот вы видите разницу в размерах низкочастотного динамика. Ну и в принципе вообще в размерах колонок этих Technics. А вот, друзья, наш соперник сегодня по звуку. Это колонки с моей коллекции. Кстати, одни из любимых моих колонок. Это Perlis 1120. Это датские колонки. Судя по комментариям из прошлых моих видео, очень много на самом деле оказалось любителей этих колонок. Вот. Кстати, друзья, вы знаете, что в этом году компании Perlis уже 100 лет. То есть компания эта была основана в 26 году. В 26 году. То есть в этом году ей уже 100 лет. Ну, в первую очередь, понятно, кто чуть-чуть в теме, кто читал историю этой компании. Они в основном занимаются производством динамиков, высококачественных динамиков. Ну, по характеристикам, значит, отличаются они чем от Technics? Technics, как вы уже заметили, они с фазоинвертором, а Perlis они закрытого типа. И в Perlis идет два низовика, чуть поменьше, конечно, по-моему, они 10-дюймовки, ну, то есть там где-то 24-25 сантиметров. Ну и закрытого типа. И вот интересно будет сравнить, так же ли круто будут играть Техниксы, как они круто выглядят. Вот и посмотрим.
в сегодняшнем обзоре. Кстати, друзья, напишите в комментариях, у кого такие колонки Перлисы. Вот у меня подвесы на моих. Ну, естественно, это подвесы уже переклеенные. Что это за подвес? Но это не резина. Похоже на поролон, но не резина. И кто повнимательней, уже заметили, что на техниксах пищалки стоят не родные. А пищалки, кстати, стоят с С-90 советские. Ну, тем и лучше. А вот по Перлису, по среднечастотнику, я не уверен, ремонтировался ли он или нет. Но они за веки ремонтировали 100%. Поэтому, друзья, кто в теме, напишите, что это у меня за подвесы. Я их так покупал. То есть я их покупал уже с этими подвесами. Лично я Перлисы эти не ковырял, ничего вообще с ними не делал. Кстати, друзья, и напишите в комментариях, вообще это интересно кому-то, что я разбираю колонки, мы заглядываем, смотрим на внутренности, на динамики. Потому что канал у меня молодой, я только 1 февраля канал этот создал. Напишите в комментариях, это кому-то вообще интересно или нет. И напишите еще, пожалуйста, в комментариях, кто смотрел мои прошлые видео, я технические характеристики там на акустику, на усилители, я не рассказываю их языком, а выкладываю вам просто на экран видео эти технические характеристики. Может быть, удобней было бы для вас, чтобы я рассказывал голосом про характеристики, или продолжать делать так, как я и делал. И еще, друзья, как бы я смотрю по просмотрам видео, люди видео смотрят, но подписчиков мало. Поэтому, друзья, кто смотрит без подписки, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Это поможет мне, скажем так, с мотивацией дальше для вас стараться снимать интересные видео. Ну и для продвижения моего канала по рекомендациям YouTube. Так, друзья, саморезы выкрутил. 8 вот таких вот саморезов идет. И вот такой, как вы видите, динамик. Характеристики я на него приложу. Вот такие вот клеммы. Плюс красный. Опа. Ну, магнит, как вы видите. ЕАС 38. Ну, 38, понятно, что это имеется в виду. Ну, характеристики я приложу на него. Бумажный диффузор. А подвес... Непонятно, что за подвес. И подвесы, кстати, такие вот, как в амфетонах советских. Скорее всего, какой-то пропитанный поролон. Но это не самое интересное. А самое интересное, что, как вы видите, внутри нету вообще никакой звукоизоляции. Никакого нету звука поглотителя. Ну, друзья, как есть. Сами все видите. Провода тоже. Ну, провода, наверное, такие, как в дешевых автомобильных динамиках. Сейчас попробую вам показать фильтр.
Колонки, друзья, кстати, не сильно тяжелые. Ну, толщина. Ну, видно фильтр. Вот это и весь фильтр. Корпус звонкий. Толщина, ну, не знаю сколько. Наверное, раза в 1,5 тоньше, чем в С-90-х. Но что меня удивило, что они полностью пустые. И нету, как вы видите, ни распорки, ничего. А с учетом того, что 15-дюймовый низовик, ну, конечно, послушаем, но почему-то мне кажется, что корпус будет у них играть. Ну, глубина не сильно глубокая. Ну, опять-таки, в характеристиках все я вам напишу. Кстати, друзья, еще такой интересный факт. Колонки вроде Technics, вроде Matsushita Electronics, японская марка, а сборка в Америке. Так, сейчас я обратно низовик прикручу и выкрутим серединку, посмотрим. Ну, друзья, 4 вот таких самореза. Это среднечастотник. Вот такая серединка у них. Сделана в Тайване 8 Ом. Ну а пищалка, как вы видите, стоит советская. Скорее всего 6 годовое. Кстати, друзья, я посмотрел у нас по сайтам, по нашим, нигде я не нашел. Я с удовольствием бы эти колонки довел до их заводского состояния. То есть вот этот колхоз убрал и нашел бы где-то, купил пищалки родные. Ну, я вам на фотографиях показывал, какие родные. Они внешне похожи на серединку, только меньше по размерам. И поставил бы все-таки родные. Я, если честно, не думаю, что с родными они лучше заиграли, но я люблю, чтобы все было по заводу. То есть, когда что-то там доработанное, переделанное, то есть это уже, ну, как по мне, не то. Не знаю, напишите ваше мнение в комментариях. И напишите, где можно было найти родные пищалки для этих колонок. Я думаю, они, пищалки эти, использовались. Вот это, что я вам выкладывал, фотография, серия колонок Technics SB. Вот это SB LX90, а там же, что я вам выкладывал, 10-е, 30-е, 50-е, 70-е. Я думаю, середина и пищалка у них одинаковая, у всех идет. Ну, только отличаются низовиком, ну, соответственно, размером корпуса. Сейчас глянем, что тут за пищалочка стоит. Ну, это, по-моему, 6 ГДВшка. Ну да, друзья, как видите, это СС-30, скорее всего, пищалка. Ну, а во второй колонке там, по-моему, пищалка снутри стоит, СС-90. Ну, по всей видимости, люди родные пищалки спалили, не стали заморачиваться, ничего искать. Я ее вытаскивать не буду, потому что она прилеплена. Я не пойму, чем это пластилином тут влеплено. Ну, послушаем так, как есть. Ну, еще раз повторю, друзья, если кто знает, где можно заказать, найти родные пищалки на подобные колонки, напишите в комментариях. Тут, кстати, вот это даже кольцо, оно до конца не зажимается, потому что родная, видимо, она заподлицо была с передней панелью, а это ж 6 ГДВшка, она чуть-чуть выступает, и, соответственно, даже кольцо это, видите, тут остается как щель.
Ну, ничего. Послушаем, как есть. Имеем, что имеем. Друзья, так как мы будем по звуку сегодня их сравнивать с прелисами 11-20, вот решил вам для сравнения показать, что у нас есть внутри в перлис. Я с этими колонками, с перлисами имеется в виду, ничего абсолютно не делал. То есть вот как я их купил, где-то я в комментариях писал, что, или кому-то отвечал, я уже не помню. Я их купил у людей вместе с усилителем Hitachi 4520. Ну, такой дешевенький усилитель. Ну, там, можно сказать, я заплатил за колонки, а усилитель мне дали в нагрузку. Я просто к чему это все рассказываю, что с ними я ничего не делал. И все, что внутри в этих колонках, кто владельцы таких же самых перлисов, напишите, это у меня заводское состояние внутри будет или нет. Ну, естественно, подвесы вот эти, я понимаю, что они переклеенные на низовиках. А вот меня интересует звукопоглотитель. Такой же у вас в ваших перлисах? Или это уже ложили люди сами? Вот такие вот низовики на них стоят. Не знаю, друзья, как кому, но мне эти колонки по звуку очень нравятся. Вот смотрите, сколько тут. Вот я нажимаю. Ну, вот для сравнения, смотрите. То есть тут напхано прям до конца, туда до стенки. Очень много. Ну, это вот. Ну и толщина передней панели раза в 2, наверное, толще, чем в Техниксе. Ну и вообще по весу, как бы Техниксы они большие, грозно выглядят, круто, но по весу не тяжелые. S90 тяжелее. Ну, Техниксы где-то по весу, ну я вам приложу там в характеристиках. Ну так, на вес, как может быть S50 радиотехники. То есть перлисы тяжелее раза в 1,5. Кстати, не показал перлис басовики на 4 вот таких вот саморезах. И сначала, ну то есть вот прижимается басовик вот этим кольцом. То есть чтобы снять его, естественно, ну а потом поставить, только надо ложить на спину. Потому что в стоячем положении потом очень тяжело попасть это все. То есть вот только так. Вот это кольцо прижимает, и оно динамик держит. Решил, друзья, показать вам середину на перлис. Вот это металл. Это не такой колпак, как в S90-х, там в 35-ках, пластиковый, кто разбирал. На середине пластиковый колпак вставляется. Это металл, и оно, смотрите, это цельная вещь. Он полностью цельный. Ну, то есть, вот там внутри болт для разборки, скорее всего. Ну, короче, ну, разницу вы сами видите. Это, кстати, друзья, к вопросу о том, зачем я каждую колонку открываю и показываю внутри. Ну, сейчас пищалочку еще вам покажу на перлисе. Ну
Вот такая пищалка. И, друзья, я сейчас решил, не поленюсь, выкручу верхний низовик и покажу вам фильтры на перлисах. Друзья, чтобы вы понимали, сейчас случился у меня такой фейл. Видео стояло на паузе минут 40. Вот чтобы вы понимали, сколько сейчас время. Уже практически 10:30. А в чем заключается фейл? Выкрутил верхний низовик. До фильтра так и не добрался. Сейчас выкручу нижний, чтобы показать вам фильтр. Но начал прикручивать верхний низовик и потерял где-то 2 самореза. Искал минут 30. Везде обыскал. Думаю, ну все, это уже маразм или деменция. Где они могли деться? А в итоге, сейчас покажу. Вот они. Прилипли к магниту. Я этого не заметил. Вставил обратно динамик. И полчаса ходил по всему дому, искал 2 самореза. Так что надо быстренько допилить этот ролик и идти уже отдыхать. Друзья, пришлось отсоединить басовик, чтобы долезть сюда. Ну вот смотрите. Вот сколько тут лежит звукоизоляции. 3 слоя. И вот он, фильтр. Кому интересно, поставьте на паузу, сделайте скриншот. Вот так. Друзья, может показаться, что я расхваливаю перлис, облизываю прям их, а техниксы вроде бы как похуже. Ну, друзья, исходя из начинки внутренней, это действительно так и есть. Вы сами все видите. Но, как мне написал один человек в комментариях, я не знаю, подписчик, не подписчик, если вы это смотрите, подписаться не забудьте, что все колонки играют хорошо. Очень сильно зависит от помещения. Я, кстати, друзья, с этим согласен на все 100%. У меня в моей практике была такая ситуация. Ну, мне сейчас уже 43 года, а увлекаюсь я этим лет с 18, наверное. И я не знаю, если кто помнит, были такие, ну тогда еще 20 лет назад, там 23 года назад, не было тогда еще интернета так развито, как сейчас. И тогда мне мой отец покупал журналы стерео, аудио, видео, там Hi-Fi Music. Ну, я не помню, куча была всякой литературы. И, соответственно, были там тесты акустики. И вот, начитавшись этих тестов, ты едешь в какой-нибудь, допустим, салон, начинаешь слушать какую-либо акустику, за которую ты перед этим почитал. А все, что там написано было за эти колонки, ты почитал, себе картину какую-то уже сложил, как они должны играть. А ты приехал, тебе в магазине включают, а ты всего этого не слышишь. То есть очень сильно зависит комната прослушивания. И вот, кстати, кто сегодня выиграет в звуке, Perlis или Technics, мы их потом уже в следующем видео, я вам сравню, у меня есть акустика посерьезнее уже классом. Это немецкие колонки Quadral, напольные, тоже с 2 басовиками. И вот мы тогда поехали покупать эти Quadral, большие колонки с большими басовиками. Ну, как бы относительно такая недешевая уже акустика. Мы поехали с отцом покупать эти квадралы. Слушал я их от Ямахи или 592, или что-то даже помощнее в аудиосалоне. Мне они очень понравились. Мы их купили, привезли домой.
своем доме я живу. И дома, друзья, я не нашел ни одной комнаты, чтобы они у меня заиграли дома, так как они играли в салоне. Они с задними фазоинверторами. Ну, фазоинверторного типа, ну, сзади. Фазоинвертор здоровый. И как бы я по комнате их не пересовывал, в какую комнату я их не ставил, так они и не заиграли, так как я услышал их первый раз в салоне. К чему я это все рассказываю, друзья? Что любую акустику, я согласен с человеком, который написал мне комментарий по поводу комнаты прослушивания, любую акустику надо слушать именно у себя дома, где вы планируете их ставить. Понятно, что не у всех есть возможность взять где-то там в магазине или по объявлению бэушные колонки на пробу, но это как идеальный вариант взять домой одну пару, другую, если есть у вас такая возможность, послушать, и тогда вы сами услышите своими ушами, какая акустика будет играть лучше конкретно в вашем помещении. Ну вот такое мое мнение. Если согласны, не согласны, напишите ваше мнение в комментариях. Интересно будет услышать именно ваше мнение на этот счет. Друзья, пока подсоединяю, это Technics. Вот такие вот зажимы сзади. Вот. И бирочка. 8 Ом, 200 Вт максимальная, ну и типа как номинальная 100. И вот что я вам говорил. Сборка USA. Вот такие дела. Друзья, а на перлисах вообще сзади клем нету. То есть провод выходит и все. Как вы видите, тоже они 8 Ом. Друзья, все подключил. Поработали где-то минут по 20. И одни, и другие. Вот. По поводу расстановки. Значит, поставил сначала перлис в середине. Послушал. Потом поменял местами. Поставил в середине Техниксы. Ну, я, если честно, разницу не услышал. Вот. Поэтому решил оставить в середине Техникс. Ну, так как больше сегодня о них. Вот. Ну, друзья, все как обычно. Напряжение у нас очень низкое. 167 вольт. Поэтому все включено через стабилизатор. Слушаем на усилитель Sony 730 ES. Как и в прошлый раз. TA F730 ES. Значит, процессор это просто для красоты стоит. Будем слушать полностью с выключенным темброблоком. Ну, то есть все по нулям. Послушаем с дисков и с пластинок. Сейчас выставлю телефон и будем слушать. Кстати, грили есть и на Technics. Вот они. И на Pearlis. На Pearlis пора было перетянуть. Ну, а на Technics вот такие вот черные обычные грили. Ну, я никогда не ставлю ни на какие колонки. Друзья, колонки не продаю, ни те, ни те. Просто хвастаюсь, что грили в комплекте тоже есть. Но люблю слушать вот так. Ну что, друзья, начинаем. Все как обычно. Акустика А это у нас Technics, и акустика Б это Pearlis. Ну, я вам видео все это подпишу, смонтирую. Начнем с Фил Коллинса. Это Technics у нас. Talked about it, but I hear the blame is mine.
Это Перлис. There's a look I can't describe in your eyes. If we could try like we tried before, would you keep on telling me those lies? Do you remember? Do you remember? Do you remember? Do you remember? Техникс. There's no way to make up, 'cause it seems your mind was set. When the way you look, it told me it's a look I know I'll never forget. You could have come over to my side. Перлис. You could have let me know. You could have tried to see the distance between. Это был компакт-диск, друзья. Сейчас поставлю что-нибудь другое по-быстренькому поменяю. Компакт-диск Лени Кравец. Техникс. I wish that I could fly into the sky so very high, just like a dragonfly. I fly above the trees, over the seas, and all the degrees, to anywhere I please. Oh, I want to get away. I want to fly. Перлис. Let's wait until the sun, let your spirit fly. We'll be at one, just for a little fun. Oh, oh, oh yeah! I want to get away. Fly Техникс. away. I want to get away. Ну что, друзья, сложилось у вас хоть какое-нибудь мнение и впечатление от звука? Давайте сейчас я пластиночку еще какую-нибудь включу для вас. Друзья, Pink Floyd. Кстати, друзья, напишите в комментариях по поводу музыкальных предпочтений. У меня много разных есть пластинок, компакт-дисков. Ну, может быть, что-то вам не нравится с музыкального, скажем так, сопровождения, а я буду включать что-то другое. Сейчас играю Technics. Вот эта пластиночка. Перлис. So you think you can tell
Техникс. Релиз. Сейчас, друзья, пластинку поменяю. Друзья, Boney M. Это у нас Релиз играют. Вот эта пластинка. Кстати, Игорь, если ты смотришь, это твои пластинки, которые я забрал. Техникс. Релиз. Техникс. Ну что, друзья, какие выводы можно сделать? Ну, если честно, как бы для меня даже чуть-чуть неожиданно. Вот, я все-таки думал, что Перлисы переиграют Техниксы. Ну, явного, допустим, превосходства в звуке Перлис над Техниксом. Ну, Перлис они играют более сбалансированно. Если вы услышали, потише, конечно, они играют, то есть чувствительность повыше явно в Техниксе. Я не знаю, какая она будет заявленная. Ну, характеристики я приложу по чувствительности, по мощности, по всему и к тем колонкам, к видео. Но явно на слух Техникс играют намного громче, намного напористей, намного ярче, звонче высокие частоты на порядок, чем в Перлисе. Вот. А по низким частотам, ну, мне показалось, что Перлис работают поглубже,
поглубже, чем Technics. Хотя Technics и динамик большой, ну хотя там 2 десятки тоже стоит и закрытый тип, а Technics один лопух 15-дюймовый и фазоинвертор. Ну, мне как показалось, именно в этой комнате прослушивания, в которой мы слушаем, ну, это где-то комната, может быть, тут квадратов 18-20. Не сильно большая, не сильно маленькая она. Вот, поэтому, как бы, друзья, ну, даже не знаю. Ну, явно сбалансирование, конечно, играют Pearlisse. Вот. Для долгого прослушивания, ну, скорее всего, наверное, больше подойдет Pearlisse. Ну и Technics, исходя из того, что мы увидели с вами внутри, ни звукопоглотителя никакого нету, ни распорок внутри. Вот. Динамики, как вы сами тоже видели, не сильно дорогие. Ну, Technics, на удивление, тоже играют очень хорошо. Поэтому тоже имеют право на жизнь. А если, допустим, Technics и послушать в комнате квадратов 30, то я думаю, они раскроются еще и получше. Поэтому, друзья, ну, не знаю, напишите в комментариях, что вам больше понравилось. Ну, исходя из, конечно, микрофона на телефоне. Ну и вообще, друзья, если честно, все вот эти вот такого плана обзоры, прослушивания, ну, как бы очень тяжело услышать разницу. Какой бы микрофон я, допустим, к телефону не подсоединил, но я не думаю, ну, может быть, конечно, и можно услышать что-то, ну, такое явное. Но я вам рассказываю, исходя из своего слуха. Музыкальный он у меня, не музыкальный, не знаю. Ну, переслушал я колонок очень много. Поэтому, друзья, ну, как бы и те играют. Колонки, я считаю, хорошо. Просто Technics более ярко играют, более звонче, более напористей. Ну, а для долгого прослушивания, я думаю, менее утомительные. Меньше вы будете уставать от Pearlisse, конечно. Ну, друзья, ролик, я думаю, получился не короткий, но я надеюсь, что интересный. Поэтому, друзья, подписывайтесь, пишите комментарии. По возможности буду стараться всем отвечать. А в следующем видео я вам покажу уже те колонки, которые я вам говорил, квадрал немецкие. Ну и, я думаю, сравним, наверное, с Technics'ом, их по звуку, и с Pearlisse'ом. Всем спокойной ночи. До новых встреч.